Паважаныя слухачы і гледачы, вы на канале «Свобода Премиум», і сёння наш гость, літоўская пісьменніца Рута Ванагайте, аўтарка кнігі «Нашы» мусічкай, якая выйшла 4 гады таму і была прысвечаная балючай трагічнай тэме Галакоста, мела значны розгалас. Сёння мы сустракаемся з той нагоды, што ў пятніцу Рута Ванагайте прадставіць у Вільні новую сваю кнігу, таксама прысвечаную той самай тэме Галакосту, і з гэтай нагоды мы сёння з ёй пагаворым. Рута, лабадзена. Лабадзена, свейкі. Почему сегодня, в 2020 году, тема Голокоста до сих пор как бы актуальная и не утратила своей важности? Хоть с того времени прошло уже 75 лет. Вы знаете, есть, по-моему, две причины. Одна причина, что невозможно понять, почему это произошло, потому что это против человеческой логики, против логики истории, против любой логики. И всегда то, что непонятно, мучает человечество. А с другой стороны, прошло 80 лет после Голокоста, и все-таки мы, страны, на территории которых Голокост происходил, и народы, которые так или иначе участвовали в этих страшных преступлениях, мы еще не можем это признать. Мы не можем на эту историю посмотреть открытыми глазами. Мы это все загоняем под ковер, и поскольку это под ковром, эта рана никак не очищается. Ну, ваша книжка «Наши» вышла уже 4 года назад. До нее темой Голокоста занимались только как бы профессиональные историки, а вы как бы вывели ее немножко в другое измерение и начали такой как бы публичный дискурс. Что за эти 4 года изменилось? Достигли ли вы того, чего добивались той книгой? Заметны ли какие-то изменения в подходе к этой теме в Литве? Вы знаете, сначала мне показалось, что произошли значительные изменения. И я думала, что я как журналист не историк, как журналист, писатель не профессиональный, дилетант. Или там, можно сказать, человек с улицы. Я эту тему открыла и как-то показала большому, широкому обществу. Но и вы знаете, что я думала, что после этой книги, которая была шокирующая в каком-то смысле, и которая была доступна любому читателю, я взяла как будто удар на себя. И меня там обвиняли во всех, и там и еврейские деньги, и деньги Путина, и все такое. Никто не думал, что человек, литовка по национальности, у которой нету ни капли еврейской крови, что она может написать книгу о евреях на такую опасную тему. Значит, или она сама еврейка, или ей платят. Я взяла вот этот удар на себя, выдержала его и думала, после меня уже другим будет легче. И думала, что придут молодые историки, молодые писатели, уже люди, которые делают фильмы. Эта тема станет уже как не запретной. И вы знаете, этого не произошло. Этого не произошло, и то, что началось, может быть, 4 года назад, сейчас призакрылось. И уже об этом люди не говорят. Или говорят очень тихо. Если замечательный литовский писатель Marius Ivaškevičius, который после появления моей книги был одним из организаторов марша в Молетах, который был замечательный, казалось, что все пошло, мы уже понимаем, что убиты наши люди и убиты нашими. И потом что-то произошло через год, через 2, и где-то полгода тому назад он на радиоинтервью, национальном радиоинтервью сказал, как жалко, что мы убили наших евреев. И после этого на него подали полицию, его вызвал полицейский участок, и он должен был объяснять, что он имел в виду. И сейчас Мариус уже на эту тему не говорит, и не говорят другие писатели. И просто, знаете, цензуры нет, она есть, и она становится самоцензурой. Так что я думаю, что сейчас, если бы не было такой ситуации в стране, если бы Литва на очень глубоком уровне признала бы, если бы эта тема стала бы, как сказать, интересной для многих, стала бы в школе изучать более подробно и более достоверно, я бы не стала писать этой 2 книги с немецким историком. Моя функция была бы завершена.
А сейчас я вижу, она не завершена. Если никто не взял эту эстафету, я должна продолжить. А в чем как бы эта вторая книга с Кристофом Дикманом отличается от первой? Вы как-то изменили подход или вообще в чем ее как бы необходимость сегодня налегла и что вы хотите нового сказать этой книге? Знаете, книга наша, она была очень броская, но она была очень поверхностная. Она просто была написана для того, чтобы люди заинтересовались и поняли, что произошло. Вторая книга о том, как это произошло. Она намного более... Она тоже написана простым языком, потому что это книга наших диалогов. Я задаю Кристофу Дикману, который самый знаменитый и историк во всем мире, и который исследовал Голокост. Он это делал более 20 лет в 30 архивах 7 стран на 7 языках, включая идиш, иврит и литовский язык, и русский, конечно. И у меня, как у дилетанта, как у журналистки, после первой книги у меня больше вопросов, чем ответов. Я эти вопросы ему задаю, иногда наивные, иногда занудные. И он отвечает мне, как бы ответил любому человеку, который не профессионал в этой области. Как это произошло? Кто сделал что? Каким образом? Почему? И знаете, эта книга, у меня такое ощущение, что мы смотрим на все как будто с полета орла. Потому что этот историк Кристоф Дикман, у него замечательное свойство. Он видит огромный контекст. Моральный контекст, исторический, географический, психологический. И вместе с тем он знает каждую деталь. Что не спросишь, что получишь. И мое дело было это только убедить его, что это можно рассказать человеческим языком, не академическим. Для любого человека интеллигентного, которому это не безразлично. Вы знаете, на мою книгу «Мусишки» перед тем, как изъяли из книжных магазинов, прочитали, может быть, 100 тысяч человек, может быть, больше, потому что продано было 18 тысяч книг. Значит, и те люди, те 100 тысяч или 150 тысяч, которые прочитали ее, они захотят прочесть эту книгу, потому что они получат. Если у меня были вопросы, эти вопросы остались и у них. Но она, наверное, будет вызовет еще больший гнев у националистов, потому что меня можно как муху отогнать. Что она знает, что она понимает, она читала. Кристофа Дикмана отогнать невозможно, потому что он знает больше всех. И знаете, чем замечательная книга, она не обвиняет, она никого не называет убийцами и так далее. Она просто смотрит на человека, на людей, которые это сделали. Почему? На немцев, на литовцев, на жертв. Со всех сторон мы смотрим на эти 4 страшные года, которых забить невозможно и не нужно. Я хотел бы спросить еще вот о чем. Я думаю, то же самое относится и к белорусам, и к литовцам. Евреи жили рядом с нами на протяжении многих столетий. И во времена, когда Беларусь и литовцы не имели свою государственность, я уже имею в виду новые времена, это как бы община еврейская чувствовалась, воспринималась как что-то внешнее, как другой. Когда возникло вот это ощущение того, что это тоже мы. Вот когда у людей не возникло. Оно до сих пор так и не возникло. Знаете, у большинства, может быть, не большинство, для меня евреи уже свои. Но не всю мою жизнь, пока я не стала изучать эту тему, были чужие. Вообще они меня не интересовали. Ни их жизнь, ни их гибель меня не интересовала. И также она не интересует очень многих людей в Беларуси и в Литве. Это что-то незнакомое, опасное, чужое, сильное и такой, знаете, генетический антисемитизм. До сих пор, если ты скажешь слово «еврей», люди застывают и переводят тему на другие рельсы. Это значит, что-то, какая-то коллективная травма в нас есть. Мы боимся, мы ненавидим, мы стыдимся. Я не знаю, это психологи должны сказать. Но это есть до сих пор после 80 лет. Хотя евреев уже нет. То же самое как бы чувствуется и с другой, с еврейской стороны тоже. Я вот помню, я однажды участвовал в проекте, я переводил письма с фронта, письма, и в частности, письма
евреев, солдат 16-й литовской дивизии, где они составляли около 30% личного состава. Да. И там чувствовалось вот в их письмах тоже, что они литовцев воспринимали как они. И когда они уже в 1945 году возвращались на территорию Литвы, там фактически этот раздел стал просто уже невозможно было вместе эти две половинки соединить, потому что они сказали, они возвращаются в свои деревни, и там все живые, все сохранились, все целые, а нас не осталось вообще. И вот они вот тоже чувствовали, и вот там этот антагонизм тоже возникал довольно острый и с еврейской стороны. Он всегда есть. Вы знаете, сейчас я провела несколько лет в Израиле. Ну, там с перебоями, и ездила и в Литву, и в другие страны. И у евреев есть это чувство превосходства, понимаете? Никуда не денется, потому что они Богом избранный народ. И вот в Израиле всегда себя чувствуют второстепенным, потому что ты не еврей. Так что и литовцы, там, белорусы, они боялись, ненавидели, избегали евреев. А евреи держали себя обособленно, потому что он все-таки Богом избранный народ. И вот это тоже способствовало этой ненависти и антагонизму, естественно. А какие вообще, есть ли шансы вообще вот этот мост как бы наладить, отстроить, и вот этот антагонизм в конце концов как-то... Вы знаете, к сожалению, вот это можно наладить и только при определенной ассимиляции евреев. Потому что евреи, так как они держатся обособленно, они же ведь не едят с этими изгоями. Я же не могу даже вино, если налить вино из бутылки своим друзьям евреям, потому что я не еврейка, понимаете? Это так останется. Но если они хотят остаться как народ, они должны держаться от нас обособленно. Если они будут держаться обособленно, мы будем их бояться и ненавидеть. Вот такой вот парадокс, но я не знаю, как его решить. Ну, это что касается Израиля, где как бы вот не евреи живут среди евреев, но евреи, которые остались в странах, как сказать, странах рассеяния, там, где они традиционно жили столетиями и уже в чем-то, в какой-то мере ассимилировались, интегрировались, стали частью новых политических наций. Там же вот, наверное, немножко все по-другому выглядит, так только остается дождаться времени, когда и Литва, и Беларусь тоже станут сами себя воспринимать как такие новые нации, инклюзивные, которые готовы вобрать в себя разные элементы, из которых этнические, из которых они... А им очень трудно так себя вообразить, потому что существует эта опасность российской агрессии, и пока есть опасность любой агрессии, народ собирается, как сказать, как единый организм и говорит только о своих травмах, и считает, что только этот народ самый лучший, находится в самой большой опасности. Вне этой, скажем, у финнов, там, я не знаю, у немцев этого нет. Потому что нет страха перед внешней силой. А у нас есть этот страх, неизбежно. Но с другой стороны, этот страх помогает держать наших людей в страхе. Я как-то говорила, что если бы Путина не было, его надо было выдумать литовским патриотом. Потому что любое действие, что ты делаешь не под общий марш патриотический, конечно, все тебя обвиняют, что ты работаешь на Россию. И, естественно, Россия, она использует любую ошибку, которую кто-либо делает. Но, понимаете, люди не пошли бы на демонстрацию против, я не знаю чего, против правительства в Литве. Потому что сразу бы сказали, ты работаешь на Путина. И от этого страх, что тебя обвинят враг народа. Понимаете? Почему не говорят люди о Голокосте? Почему не говорят о очень многих вещах, о которых сейчас говорят на кухне, скажем, у себя? Чтобы не обвинили, чтобы не вызвали полицию, чтобы не подали в прокуратуру. Эту книгу новую я издаю сама, потому что ни одно издательство не согласилось печатать. Я не верю, что хоть один книжный магазин ее возьмет. Но меня могут подать в суд за искажение литовской истории или там чего-то, потому что я издатель. И делаю юридический акт, издавая эту книгу. Это не выражаю свое мнение, это не только мои вопросы. Я издаю эту книгу, в которой говорят очень серьезные вещи литовской истории. Я не знаю, что будет, но я готова. Ну, смотрите, сейчас эта книга выходит в очень таком тревожном политическом контексте, потому что
Россия и Путин. Путин занялся историей, стал историком вдруг, и вот сейчас вот это возникла такая концепция такого ревизионизма, пересмотра и истоков, и начала Второй мировой войны. Вот уже по путинской теории войну развязала Польша, и балтийские страны, там балтийские народы, в общем-то, были главными пособниками Гитлера и так далее. То есть этот контекст, даже по сравнению с 4 годами назад, очень как бы стал гораздо более сложным и тревожным, и опасным, и острым. Как вы вообще собираетесь вот балансировать на грани того, чтобы... То есть стать как бы пособником Путина сегодня, рассматривая какие-то сложные исторические литовские темы, в разы и разы... Что немецкий историк, немецкий историк тоже пособник Путина? А контекст, когда он изменится? Как себя оберечь вот от того, чтобы... Никак. Потому что если люди захотят отмахнуться от этой книги и сказать, что эта книга, я не знаю, из чадия ада, они это сделают. Несмотря на то, что я буду, я не знаю, там, обеливать и песни петь, и что угодно. Мы, Кристо и я, считаем, что литовский народ зрелый. И мы говорим с читателем как со зрелым человеком, с взрослым человеком. Не оглядываясь, кто там, какой контекст, кто там чего скажет, кто там, какой ветер подует. Боялись уже столько лет. И 80 лет мы не говорили о Холокосте. И сейчас опять какой-то контекст. И через 5 лет контекст, и 40 лет был контекст. Народ может взглянуть на свою историю, как взрослый народ, или нет? Если нет, значит, эту книгу никто не будет покупать. Но она будет. А скажите, собираетесь ли вы издавать эту книжку по-русски? Вы знаете, наше принципиальное было... Мы написали ее на английском языке, потому что Кристоф, он читает по-литовски, но не говорит. Так что мы разговаривали более 2 лет на английском. Мы, конечно, могли ее ждать в других странах, и нашлись бы издатели, но для нас было принципиально важно, что первыми эту книгу прочитают литовские читатели. А потом видно будет, как ее встретят, какая будет реакция. Пока мы никаких дальнейших шагов даже не предпринимаем и не планируем. Издание выйдет на этой неделе. Так сказать, не зарекаетесь, что эта книжка будет или не будет издана на каких-то других языках? Я не боюсь, понимаете, она может выйти на русском, и на немецком уже есть издатель. Если будут люди, которым будет интересно, значит, какой-то издатель тоже начнется. Не так, как в Литве не нашлось. Как, по-вашему, вот эта книга, насколько она как бы решила все нерешенные вопросы, насколько она эту тему исчерпала? Или что еще нужно, чтобы эта тема была? Вы знаете, она исчерпала. По моему мнению, понимаете, если человек 20 лет исследовал, нету ни одного историка, который Холокост в Литве исследовал бы на 7 языках. С точки зрения России, с точки зрения Литвы, с точки зрения Германии, с точки зрения жертв. И я думаю, что она для рядового читателя она тему раскрыла, если не исчерпала. И сейчас уже следующая книга, которая появится в Литве, усилиями еврейской общины литовской, будет эта главная огромная книга Кристофа Дикмана, 1600 страниц. Так что вот в этой книге уже будет все. Но я думаю, что для нормального читателя, который не академик, не историк, эта книга, она ответит на очень многие вопросы. У меня вопросов не осталось, но они, конечно, возникнут со временем. Тут еще в связи с этим я хотел бы затронуть проблемный вопрос о коллективной ответственности, потому что многие вот тут такие контроверсии вокруг темы Холокоста и войны на территории Литвы, оккупации возникают в том, что одна сторона, условно говоря, обвиняет всех евреев в пособничестве, в коллаборации с большевиками, с оккупантами, которые пришли на территорию в 1940 году, а другая сторона вот говорит, что вот литовцы — это жид-шаудю толта. Вот, знаете, я не верю. Я не верю. Это по-моему, сказать, очень примитивная концепция коллективной ответственности. Во что я верю, и что очень новое для меня и важно,
это то, что мы в Литве ограничиваем Холокост только к тому и к тем, кто был у ям. Только к тем, которые стреляли. И их было там несколько тысяч, может быть 6 тысяч, может быть 7. Но для того, чтобы убить 200 тысяч человек за полгода или за год, нужна была очень серьезная бюрократическая машина. И люди, которые участвовали в определении, кто еврей, в организации всего этого процесса, в распределении имущества, они что, не участники Холокоста? Они также участники, хотя они не убивают. В моей семье, в моей родне не было убийц. Но в моей семье были люди, которые в этом участвовали. Так что мы не можем сказать «Литвы жителей», да, народ убийцев евреев. Но литовцы – народ, многая часть которого либо участвовала, либо взяла вещи убитых людей. И просто мы должны об этом знать. Это не коллективная вина, это не коллективный стыд. Просто знать, понимать и чуть-чуть пожалеть об этом. А как вы относитесь к предложению считать коммунизм и нацизм одинаково губительными режимами и как бы уравнять их преступления? Они оба режимы, они оба преступные режимы. Но зачем это делается, зачем уравнивается? Для того, чтобы подпитывать этот стереотип, что евреи, они все коммунисты, и значит, они получили то, что заслужили. Вот это, если это подпитывает вот этот стереотип, это очень опасная концепция. Да, они оба были страшные режимы, и ни одному, ни другому простить нельзя, но уравнивать тоже нельзя, потому что это делает евреев коммунистами. Ну, в равной ступени литовцев как бы нацистами. Выходит так? Вы знаете, вот спросите, сколько людей в Литве сотрудничало с КГБ? 100 тысяч человек. 100 тысяч человек. А сколько людей сотрудничало с нацистами? Горстка извергов. Так давайте тогда посмотрим. Те люди, которые сотрудничали с КГБ, они тоже не убивали. Может быть, некоторые убивали, НКВДисты были. Но, значит, было очень много народу, людей, которые приспособились. Давайте поговорим о том, те, которые приспособились к нацистскому режиму и сотрудничали с ними. Но это почему это запрет? Вот в книге Кристоф говорит о всех слоях населения, которые в этом участвуют. Не обвиняя их, просто раскрывая, кто, зачем, почему и как, и при каких обстоятельствах участвует. Вы знаете, если заняться самоцензурой, что вы говорите о контексте, допустим, у нас есть один отдел о судьбе военнопленных в Литве. Огромное количество жертв, огромное количество, 170 тысяч убитых. Кто-нибудь это исследовал в Литве? Нет. И когда я сказала, что в нашей книге будет отдел, очень близкий человек мне сказал: ты что, с ума сошла? Ты что, будешь о советских солдатах писать? И я сказала Кристофу, что это же опасно, скажут, вот они еще этих жалеют. Хотя там были и русские, и молдаване, и латыши, и все такое. И их судьба воздействовала на судьбу евреев. Все было взаимосвязано. Значит, мы должны были себя процензурировать, если думать все время о том, что кто скажет. Мы раскрыли все, как было. И Кристоф, он говорит: я готов на все нападки. Я отвечаю за каждое слово в этой книге, в том числе на литовском. Потому что он прочитал весь перевод, редактировал весь перевод. Так что я ему верю, и я думаю, что он огромная находка для литовского народа. Кристоф Дикман, запомните это имя. Хорошо. Скажите, а вы собираетесь продолжать исследовать эту тему в каком-то другом формате? Или... Нет, я уже для себя эту тему исчерпала. Я собираюсь, когда буду в Литве, я собираюсь навещать вот эти могилы, но продолжать я не буду. Уже больше нечего сказать. Мне точно нечего сказать. Я 2 года работала с человеком, который знает об этом больше, чем кто-либо на свете. Так что я для себя это исчерпала, и я свой гражданский долг исполнила до конца. Перед жертвами, в первую очередь, а также перед моим народом.